Камера. Муж увидел первый раз камера. Короче, мы сегодня целый день в пробках. Это какой-то кошмар. Везде делают дороги, да? Это ужас. Там поедем, дороги делают. Там поедем, дороги делают. Ну что же такое-то? Лето. Папа у нас такой серьезный, вперед смотрит. Такое ощущение, что мы назад отъезжаем. А я прямо сейчас. Все, поехали, да? Тормоза придумали трусы. Красный. Вот. Все ехали. Да вот там, тут повернул. YouTube. Я сажу. Ай. Ну, градирник смотрит. Кого? Градирник. А, все. Классные такие. Это вот, это ТЭЦ наша, да? Это называется улица энергетика. Давай сейчас видео, она тебе чек даст. Опять они, смотри, целый метр сняли дороги, да? Ну, они знают, что делают. Они потом засыпать будут. Скальником. Что за телефон? А тут уже ограждение даже с это. Ну, может, какой-нибудь большой груз поворачивает. А, тут еще и мост делают. Ну, Здесь заправляться по карте фу, мы на полуфинишной прямой. Я говорю, мы на полуфинишной прямой. Что-то опять строят, но это они метр сняли и опять будут потом отсюда навозить. С крайником таким конкретным. Дорога была помощнее. А, прикольно, роботы. Ой, светофор. Или 4. Как можно без матов ездить? Не пойму. А там тупик. А, все. Короче, везде дороги делают. А здесь дорогу опять делают. Ой, что такое? Блин. Монблан, я снимаю. Тут успокоился, Славик. О, Сталлоне видала? Из фильма «Кобра». У Сталлоне же такие же очки.
И тут немного у нас будет пи-пи-пи. С фильма прям. Сильвестр Сталлоне, в фильме «Кобра». Не повернул. Сейчас бы поехал сдавать меня на свалку. А знаешь, почему у нас по лесам мусор раскидывают? Почему? Потому что свалка принимает только официальных мусоровозов. А, да. Ну куда вот ты вот куда ты мусор будешь? Я хочу снять это, цены. Поворот на Троицкая. Троицкая. Поле. Ну да. Что столько лет не пахали, а тут распахали, да? Они дают там картошку. Видать, не хватает картошки. Сахалинская природа. Че варить-то сегодня? Какой суп, блин? обед? Олени. Наверное, обгонять решил. Ну да. Решил пообгонять по встречке. Такси. Не поделили дорогу два таксиста, да? Это у них как аксессуар на дороге. Без него никак. Это наш самый главный торговый центр, да, папа? Сахалина, Сити Молл. Сиди, мол. Еще бы кто-нибудь окна помыл бы. Ну, Сити Молл сняла. надо ему услугу такую предложить. Мойщик окон, правильно? Чего? Мойщик окон. А. Этот, скалолазов. На Сахалине солнышко. 2 дня солнца, Да. 2 недели дожди. Завтра опять будет. Ой, осисяй. Леший из леса, блядь, вышел. Давно не видели. Едем с тобой как два клоуна. Не говори, да. Блядь, завтра поеду. Там место есть одно такое. Против поворота на Поворачу. Напротив, вот это место как раз. Слушай, да? Ой. Наверное, для этих, да, все-таки? Плохо видно. Плохо видно. Для спасателей, да, какая-то? Да. В оранжевом стиле, все для спасателей. Сразу отсюда. Хоп. Охотск. Да, для охотского, да. Такие Афанки. дальние дороги походили. Афанки. Что такие дальние дороги? Дальние дороги не ходили. А, да, вот что. Едем мы домой. Ну, наконец-то мы приехали, да? Корсаков. Мы почти дома. Сейчас еще, блядь, куча поворотов. Еще чуть-чуть. Интересно, когда мне это дадут, трудовую на руки? Тебе должны были ее еще когда дать. Может, с расчетом сюда. А расчет сегодня должен прийти.
Яков? Город помойка у моря. Какая бы она ни была помойка, это моя родина. Это у нас Добрый хлебокомбинат. мой. Хлебокомбинат, говорит здесь. Не понял. С лимоном пьяные шли с первой пади. Очень хорошо летаем на море. Приехали с тьмы. Лась, что ты? Давай, говори. Мам говорит, сними меня. Рапана будешь есть? Давай. Съела. Это что такое, грязь какая-то, да? Да я про это и говорила. Тишина такая прям. А потому что тут речка рядом, поэтому тишина. Ты куда пошла? Там холодно, не надо, заморозишься. Там льды. Капец. Ну, конечно. Камни тупые. А так сетка стоит. Где? Где сетка? Ты куда пошел? Вот она. Мам, бери эту сетку. Маленькая, папа. Она прям малюсенькая такая. Да? Ну, замывает. Здесь это рифтовый. Пошли. Забрали детей из садика, едем домой. Ребята! Привет! Скажите привет! О. Мир, ты что такое? Дядя. Солнышко, красота. О, слушай, и так вот держать, и оно не трясется даже. Супер дорога, блин. Цвета какие, да? Ась! Нет, это не море, это лес. Ты чё? У тебя чё, глазами? Ой, там такие ямы. Проедь. Ну, сейчас на задние колеса. Это они круто придумали сокращение вот здесь. Да? Ну, только я не пойму, для кого, конечно. Коровы, чтобы гуляли на городе. Ну, чтоб, наверное, с Нечаев, типа юбки. Не через город. Вот здесь, да, что-то было? Вот это поле. Поле. Интересно, с города. Где коровы?
зоны, как это, знаешь, вестерны. Вау, как красиво! Вестерн. Не ковбой, знаешь, не ковбой гоняет лошадей. Зачем разулась-то? Малявка на огороде крутится. У меня сегодня выходной. Ой. Да? Все, выходной с концами. Вот они коровы, смотрите. Да их мало. Что-то их прям мало совсем. Обычно тут на Остальные. ферме-то их много. Здесь тоже какой-то Фермер. Не снимай, одевай. Помнишь, мы тут попали чуть не затоптали нас коровы. Так вот я про что и думала. Сейчас поедем. А, ферма-то вся там с коровами. Да. Наверху, нет? Я не знаю. Вот здесь они. А запах какой! Ой. Ароматы ванили нас к себе манили. Коровы уже доятся. Вот это красиво! Фу-фу-фу. Целый день. Ой.